Всем привет! Давно я не выходила к вам, чтобы поболтать. И сразу, прежде чем я расскажу, о чем будет этот ролик, хотя вы, наверное, и так догадались по названию, но тем не менее, я бы хотела искренне поблагодарить всех тех, кто смотрит мои видео, оставляет комментарии, также тех, кто отмечает, что ему какое-то видео не понравилось. И, собственно, о чем я хотела поговорить, поболтать, это о китайском языке. Я бы хотела рассказать о пути его изучения, какие я ошибки совершала, какие методы использую, и в конце вас ждет 5 фраз из фильмов, которые вам пригодятся в разговорной речи. Поэтому смотрим. Собственно, мой путь изучения китайского языка начался, когда я поступила в Казанский федеральный университет на направление прикладная филология, русский язык как иностранный. Про это у меня есть отдельное видео, ссылку я оставлю в описании под этим видео, и также она должна появиться в каком-то из этих углов. Это был путь от отрицания и гнева до принятия. Поначалу мне не нравилось изучать китайский язык. Нам ставили его первой парой, и нужно было приходить к 8:30, чтобы изучать что-то новое, и мой мозг этому сопротивлялся. Собственно, плотно изучать китайский я начала, когда перешла на второй курс. Вы спросите, что поменялось? Поменялось то, что у меня в жизни появилось много китайских друзей, с которыми я общаюсь на русском языке, но тем не менее я бы хотела общаться с ними на китайском. И так я пришла к тому, что взялась за китайский, начала читать про Китай, про их культуру, и во мне это все так откликнулось, и я поняла, что да, это мое, и я хочу изучать язык и дальше. На первых порах было сложно, потому что на первом курсе нам давали какую-то базу по грамматике, например, как там строить простые базовые предложения, и, соответственно, я все это пропустила, и мне пришлось проходить это все самостоятельно. Сейчас я вам покажу тетрадь, которую я вела на первом курсе и продолжаю вести на втором. Здесь, если вы заметите, то написан только пинyin и перевод. И раньше я была убеждена, что этого мне достаточно, чтобы говорить на китайском языке, чтобы писать на китайском языке. Я даже больше скажу, я даже тогда не думала про тоны. Для меня это было все неважно, и я думала, что можно и так. Собственно, вот вам первая заметка. В китайском нужно учить и иероглифы, и пинyin, и тоны. Ну и, собственно, русский перевод. И с этого я и начала второй курс, как бы это печально не звучало. Я начала ходить на пары, не спать на них, слушать, вникать в ту информацию, которую нам дает преподаватель, и проявлять какую-то активность. Также я начала больше общаться с китайскими друзьями на китайском. Конечно, это не был какой-то полноценный диалог или монолог с моей стороны, но тем не менее моего объема лексики хватало, чтобы у них что-то спросить и ответить. Это для меня значимый опыт, потому что если я, например, могла что-то неправильно сказать, то они меня исправляли и могли дать вариации, как я могу выразить эту же мысль только другими словами. Собственно, так я пришла к тому, что начала изучать китайский регулярно, по крайней мере, стараюсь каждый день. Изучаю новую лексику, грамматику. Из чего состоит этот процесс? Каждый день я изучаю новые слова, фразы, пишу несколько раз иероглиф, а порой несколько строчек, также пинyin и русский перевод. Также пишу, в каких предложениях это встречается, то или иное слово. Вот я вам приведу пример. Также я изучаю грамматику. Кого я могу посоветовать из тех людей, которые мне понравились в объяснении, это Меньшикова Дарья. Ссылки на ее аккаунты я прикреплю в описании под этим видео. Она готовит ребят к КИЧ 6, но тем не менее в Телеграме можно найти видео, которые подойдут для 2 и 3 КИЧ. Также она
разбирает там новую лексику. Например, недавно она разбирала, как сказать на китайском слово «кринж». Также публикуют и рассказывают о новостях Китая. В общем, посмотрите, я думаю, вам понравится. И, собственно, что я делаю? Я смотрю ее ролики, выписываю конструкции, которые она приводит, и помимо тех примеров, которые у нее в презентации, я пишу свои, лучше 2. Также мне нравится изучать китайский по фильмам. Я думаю, это один из лучших способов, потому что тем самым вы не только изучаете язык, но и учитесь воспринимать чужую речь на слух, привыкаете к скорости речи. Здесь, кого я могу посоветовать, это «Восточный ветер», канал в Ютубе. Мне нравится, как там подают материал и, собственно, сами люди. Как я делаю? Я разбираю маленький фрагмент, эпизод, затем вновь пересматриваю, понимаю, поняла я сейчас то, что сказал актер или нет, и повторяю реплику за ним. Также у меня есть рабочая тетрадь, пропись. Ее я посоветую для тех, кто только начал изучать китайский. Мне нравится прописывать в ней иероглифы, потому что для меня это словно какая-то медитация. И также ты сразу отрабатываешь каллиграфический почерк, запоминаешь новую лексику, повторяешь старую. И еще я бы хотела посоветовать смотреть ТикТок. Видео не направленные на обучение, а просто какие-то мультики, отрывки из них. Все мы сидим в ТикТоке, и почему бы не проводить это время с пользой? Я вам записала отдельное видео, как найти такие видео, такие ролики в китайском ТикТоке, поэтому смотрим. Заходите в китайский ТикТок. В поисковике вводите Тонхуа Пян Линджи Сан Суи, и сразу появляется подборка видео. Здесь их очень много, поэтому вы можете выбрать то, которое вам понравится. Смотрите его и разбираете. Вот, собственно, я и поделилась с вами, какие методы я использую, чтобы изучить китайский. И предлагаю перейти к 5 фразам. Первая фраза, которую я услышала, это «шао фэй хуа», «не неси чушь», «меньше болтовни». Например, если вы понимаете, что ваш друг или подруга заврались, и вам неприятно уже слышать то, что они говорят, вы можете сказать «шао фэй хуа». «Шао фэй хуа». Вторая фраза это «не цай джэ wo de xiao tian tian», а моя сладость здесь. Это очень мило, вы так можете сказать своему близкому человеку или применить в подобной ситуации, как показано в отрывке из фильма. О, 你那里有一个什么？在脖子里那个褶里。在哪儿？那儿。哦，你在这儿，我的小点点。How man, такая милашка. Здесь, я думаю, все понятно, поэтому смотрим отрывок из фильма. 哎，这么可爱，好萌啊！我看着会。哇，好萌！我跟你说，你比我想象中的还可爱。 Воды тена, о небеса. Например, вы чем-то удивлены, и вы можете сказать «воды тена». 嗨。哦，我的天哪！ И последняя фраза, моя любимая, «ни баиш мапу». Что за понты ты кидаешь? Вот и все. Я поделилась с вами всей информацией, которую хотела. Надеюсь, она была вам полезна. Маякните как-нибудь об этом внизу. И я жду ваших вопросов, я их очень люблю. Всем пока и до новых встреч. Забыла сказать, мой друг Ван Мэнтян сейчас в Китае на каникулах. И я его попросила, чтобы он отправил какое-нибудь видео про Китай. И он прислал. Смотрим, мне оно очень понравилось.